오늘 43강입니다. Сегодня 43-я лекция. 제자 사역의 8가지 비밀이라는 제목을 가지고 함께 나누려고 И 합니다. рассмотрим слово с темой 8 тайн служения ученичества. 그 8가지 중에 오늘은 3가지를 하고요. 다음 주에는 나머지 4가지를 할 겁니다. Сегодня мы рассмотрим 3 аспекта, а на следующей неделе 4. 먼저 우리 오늘 3가지부터 살펴보겠어요. Сегодня мы рассмотрим 3 вещи. 우리가 그 전도 캠프를 하면서 전도 캠프 이전에 누려야 할 그 다락방의 중요성을 우리는 꼭 알아야 됩니다. И мы должны очень хорошо знать, до кемпа проповедования, знать о горнице. 그래서 전도 캠프의 가장 중요한 것은 누가 하느냐라거든요. И самое важное в кемпе проповедования, кто будет делать. 이게 준비된 사람이 나가야 이제 전도가 되는 거죠. И получается проповедовать только тогда, когда выйдет человек, который подготовлен. 아까 우리 그 크리스티나 우리 자매님처럼 이렇게 준비된 분들이 움직이면 응답이 있습니다. И если как Кристина, ученики, как такие ученики, которые подготовлены, выйдут, тогда получится. 그래서 전도 캠프 이전에 다락방의 중요성을 우리가 꼭 알아야 И 되고요. поэтому мы должны знать о важности горницы до кемпа проповедования. 다락방에 대한 부분을 좀 명확하게 알아야 되겠죠. И нам необходимо конкретно знать именно о горнице. 다락방의 핵심은 정확한 답을 현장에 주는 겁니다. Основная часть горницы – это дать четкий ответ на несоответствие. 첫 번째로 마태복음 16장 13절로 20절에 있는 말씀에 대한 정확한 답을 알아야 돼요. И, во-первых, нужно знать четкий ответ, который говорится от Матфея 28 главе 16 по 20 стих. 거기에 보면 예수님께서 예수님을 따라오는 많은 무리에게 물어봅니다. 너희는 왜 나를 따라오는가? 질문하죠. И тогда там говорится, что почему же вы идете за мной? 많은 사람이 예수님을 믿는 것 같은데 좀 다르게 믿고 있었던 거죠. И вроде бы все люди следовали за Иисусом, но верили по-другому. 우리가 그 신앙생활이 좋은 분들이 있어요. И есть люди, которые очень хорошо ведут верующую жизнь. 근데 신학이 더 중요합니다. Но важнее еще теология. 그 신앙보다 더 중요한 것이 신학이에요. И важнее веры это верующая жизнь, это теология. 예를 들면 신앙이라고 하는 것은 이 감성적인 겁니다. И верующая жизнь это когда по чувствам. 내가 열심히 하는 이런 건 신앙이죠. И то, что я усердно делаю, это и есть верующая жизнь. 바리새인들은 굉장히 신앙심이 좋았어요. И у фарисеев было это очень хорошее. 근데 그 신학이 틀렸어요. Но они неправильно знали о теологии. 예를 들어서 바울도 옛날에 바리새인으로서 자기는 흠 잡을 데 없이 열심히였다 이런 얘기를 했죠. Например, Павел тоже прежде говорил, когда он был фарисеем, он тоже усердно делал. 신앙심은 좋았던 거죠. У него была хорошая верующая жизнь. 근데 틀린 신학을 가지고 있었던 거예요. Но он имел неправильную теологию. 오늘날에도 그 뜨거운 신앙심을 얘기하는 사람이 많아요. И на этой теме очень много людей, которые очень говорят, что у них горячее сердце. 그러나 중요한 거는 올바른 신학입니다. Но самое важное это правильная теология. 그 예수님이 물은 거예요. 저 사람들이 나를 따라오는데 어떤 생각으로 나를 따라오는지 한번 가서 확인해봐라 이런 얘기를 И 하죠. поэтому Иисус говорит ученикам, идите и спросите толпу, почему же они следуют. 그러니까 예수님을 세례 요한처럼 여기는 사람, 엘리야처럼 여기는 사람, 에레미야처럼 여기는 사람, 선지자 중에 하나로 여기는 사람들이 대부분이었어요. И были в основном люди, которые принимали Иисуса как Иоанна Крестителя, как Илию, Еремию и одного из пророков. 네, 열심은 있는 거죠. Усердность, она была. 예수님을 사랑하는 마음도 있는 거예요. И также было такое сердце любить Иисуса. 그러나 신학이 잘못된 거죠. Но была неправильная теология. 그러니까 잘못된 신학을 가지고 열심히 해봐야 그건 더 큰 문제를 일으키는 거예요. И имея неправильную теологию, если будут люди усердно делать, то это приведет к большой проблеме. 만약에 우리가 그 전도 캠프 나갈 때 굉장히 열정적인 사람들이 있어요. И есть люди, которые, когда выходят на кемп проповедования, они очень усердно делают. 막 전도하고 싶어하는 사람이 있어요. Есть люди, которые хотят очень проповедовать. 막 나가면 막 아무나 붙잡고 막 메시지 막 하겠다고 하는 사람들도 있어요. Есть люди, которые могут любого проходящего схватить за руку и проповедовать. 근데 그 사람의 신앙의 색깔이 올바른지를 봐야 돼요. Но нужно увидеть, правильный ли цвет у этого человека верующей 지금 жизни. 아프리카 쪽에 있는 기독교인들 보면 거의 다 신비 운동을 하는 거예요. И в основном в странах, как Африка, многие верующие, они ведут такую жизнь, как мистика. 한때 미국의 교회들이 가장 영향을 줬던 것이
적극적 사고방식이었어요. И когда-то в Америке было такое, что нужно было давать видимые какие-то 하면 된다, глаза. 할 수 있다, 하자, 뭐 이런 사상이에요. Было такое, что можно делать, если мы будем делать, то мы сможем 막 сделать. 긍정적 사고방식이죠. И было такое, что они думали так. 그거는 그런 사람도 굉장히 믿음이 열정적이고 굉장히 뜨겁습니다. У таких людей очень хорошая вера, и у них горячее сердце. 그러나 그 신학이 잘못되어 있기 때문에 나중에 다 무너져요. Но так как теология у них неправильная, в конце концов, они разрушатся. 그래서 미국의 그 큰 교회들이 대부분 다 무너졌어요. И в основном в Америке все церкви, они все разрушились. 그러니까 우리가 그 어떤 그 열정, 감정 이것만 보고서 그런 사람들 현장 데리고 나가서 전도하고 그런 문제 옵니다. И поэтому, если мы возьмем с собой таких людей, то придут проблемы. 그러니까 세례 요한처럼 여긴다는 것은 막 사회정의죠. 예수님을 믿어서 어떻게든지 예수님을 통해서 사회를 정의롭게 만들겠다. 좋은 것이긴 하지만 다른 겁니다. Так как они принимали Иисуса как за Иоанна Крестителя одного похожего, это получается, они хотели какую-то социальную справедливость. 엘리야처럼 그 신비적인 방법이에요. 당장 어떤 신비한 능력으로 문제 해결하려고. Или как принимали как за Илью, чтобы увидеть какие-то сверхъестественные явления. 에레미야처럼이라는 것은 박애주의자입니다. 그냥 어려운 사람 도와주고 힘든 사람 치유해주고 하는 그런 거죠. Ну или принимали как за Еремию, чтобы помогать людям, которые нуждаются. 선지자 중에 하나는 아주 종교적인 겁니다. А принимали одного как из пророков, получается, это был религиозный способ. 인격 수양이죠. Это было, что личность человека. 근데 이런 거 가지고 뜨거울 수 있습니다. Имея такое, человек может гореть в себе. 이거 가지고 열정적일 수 있거든요. И он может очень активно действовать. 이런 부분이 정확하게 방향을 잡지 못하는데 전도 캠프 하면 문제가 옵니다. Если неправильно ухватиться за это направление, то придут проблемы. 베드로가 고백한 내용이 정확한 신학이에요. И Петр очень хорошо исповедовался. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 예수님이 그리스도로 고백돼야 돼요. Нужно, чтобы Иисус исповедовался Христом. 사단을 멸하신 참 왕으로 오셨다는 것이 믿어져야 돼요. И также нужно верить в то, что Он пришел как истинный царь, который сокрушил сатану. 하나님을 떠난 죄 문제를 원죄를 해결할 참 제사장으로 왔다고 믿어지는 그 믿음이 있어야 돼요. Нужно, чтобы была такая вера, что Иисус пришел как истинный пророк, который стал путем встречи с 하나님을 Богом. 절대 만날 수 없는 우리에게 하나님을 만날 수 있는 길을 내신 참 선지자로 왔다고 믿어지는 그 믿음을 가진 사람들이 캠프 나가야 됩니다. И люди, которые имеют такую веру, должны выходить на кемп. 두 번째는 마태복음 17장 1절로 8절에 있는 내용이에요. И во-вторых, это от Матфея 17, глава с 1 по 8 стих. 이게 예수님께서 제자들을 데리고 변화산으로 올라갔었죠. Это когда Иисус взял своих учеников, поднялся на гору воображения. 거기 갔더니 모세가 막 보이고 엘리야도 보였다 이렇게 나오죠. Говорится, что там они смогли увидеть и Моисея, и Илию. 근데 나중에 보니까 모세도 사라지고 엘리야도 사라지고 오직 예수만 보이더라. Говорится, что в конце концов и Моисей, и Илия они исчезли, и остался только Иисус. 모세는 율법의 대표자죠. Моисей, он представитель закона. 엘리야는 선지자의 대표입니다. А также и Илия представитель пророка. 그러나 율법 그 모세나 엘리야는 다 구약의 사람들이에요. Но что Моисей, что Илия, это люди Ветхого Завета. 우리가 구약은 일종의 신약 복음의 그림자 같은 겁니다. Получается, Ветхий Завет это в какой-то степени как картина, 실체는 그리스도예요. а настоящее облако это Христос. 그리스도가 오면 그림자는 사라져야 되는 거죠. И если придет Христос, то облик он должен исчезнуть. 근데 이게 섞여 있는 사람들이 있어요. Но есть люди, у которых это все перемешано. 예수님도 믿는데 율법도 필요하다고 하는 사람이 있어요. И говорят, что нужно верить в Иисуса, но и законничество тоже необходимо. 예수님도 믿는데 선지자의 가르침도 필요하다고 하는 사람이 Но 있어요. есть люди, которые говорят, что необходим Иисус и также учение апостолов. 이게 이렇게 섞여 있는 사람들이 캠프하면 문제가 옵니다. И люди, у которых такое все перемешано, для них это тяжело будет проводить какой-то 가서 центр. 은근히 율법을 얘기하게 되고요. И когда они выходят на место здесь, они будут говорить о законничестве. 은근히 어떤 그 선지자의 이야기들, 뭔가 교훈적인 가르침을 자꾸 하려고 하는 경향이 있죠. Или бывает такое, что они хотят сказать что-то такое, которое поможет человеку в учении. 우리는 예수를 믿는 사람들이 아닙니다. Мы не те люди, которые верят в Иисуса. 오직 예수를 믿는 Мы 사람들이에요. не люди, которые верят только в Иисуса. 이 오직이 되어야만이
캠프의 응답이 온다라는 거죠. И нужно, чтобы получилось только, и после этого придут нам ответы 이게 кемпа. 이게 정확하게 확립이 안 되면 캠프가 응답이 없습니다. Если у нас все не утвердится хорошо, то мы не сможем получить ответ. 이게 준비된 사람들이 캠프로 나가야 돼요. И люди, которые уже подготовлены, они должны выходить на кемп. 그래서 나가서 어떻게 하느냐. И что они будут делать, когда будут 마태복음 выходить? 28장 16절, 20절의 응답을 그때부터 그것을 응답받을 수 있는 거죠. С того момента они могут получать ответ, Матфея 28 глава 16 по 20 стих. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 주님이 나와 함께하다. Это когда я буду говорить, что Господь, который имеет власть на небе и на земле, вместе со мной. 그 주님이 나에게 너희는 가서 모든 족속에게 그렇게 나와요. И этот мой Господь мне говорит, идите и научите все народы. 하늘과 땅의 모든 권세, 모든 것을 다스릴 수 있는 그분이 나와 함께한다는 게 진짜 믿어지는 그 사람이 나가는 겁니다. И человек, который верит в то, что Господь, который имеет власть на небе и земле, пребывает вместе с ним, этот человек может выходить на кемп. 복음이 개인화된 사람이에요. Человек, который освоил Евангелие. 그럼 너희는 가서 모든 족속에게. И поэтому говорит, идите и научите все народы. 이게 제자화된 사람이죠. Это человек, который стал учеником. 그럼 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀고 이렇게 나와요. Что также крестяин во имя Отца и Сына и Святого Духа. 교회화시킬 수 있는 사람이어야 돼요. И человек, который может помочь человеку прийти в церковь. 또 어떤 사람은요 가서 영접도 하고 다 했는데 교회화시키는 것을 또 못하는 사람도 있더라고요. Есть такой человек, который может говорить об Иисусе, проповедовать, но не может привести в церковь. 왜 그걸 안 하냐 그랬더니 교회 오면 뭐 이상한 사람도 많고 혹시나 이 사람이 시험 들까 봐 그래서 교회를 오라고 뭐 말 못하겠다는 거예요. Потому что спрашиваешь, когда, и почему же вы не сможете их привести в церковь? Они говорят, что в церкви есть разные люди, а что если этот человек получит искушение? 교회를 잘못 이해하고 있어서 그래요. Это человек, который неправильно понял о церкви. 교회의 주인은 우리 사람이 아닙니다. Хозяин церкви – это не человек. 교회의 머리는 그리스도시군요. Голова церковь, хозяин – это Христос. 우리는 부족할 수는 있습니다. Мы можем быть немощными, 그러나 그리스도는 완전하거든요. но Господь, Он совершенный. 그래서 그리스도의 은혜가 우리에게 필요한 И 거고요. поэтому нам необходима благодать Христа. 그 그리스도가 하늘과 땅의 모든 권세를 다스릴 수 있는 그분이 함께하기 때문에 문제가 아무것도 안 되거든요. И так как Христос, который имеет власть на небе и на земле вместе с нами, поэтому ничего для нас не проблема. 교회에 이상한 사람이 있을 수 있죠. В церкви могут быть странные люди. 나하고 안 맞는 사람이 있을 수 있죠. Могут быть люди, которые не подходят, 근데 그건 아무 문제가 안 но 됩니다. это не проблема. 얼마 전에 저희 교회에 그 새 가족이 왔어요. И только недавно в нашу церковь пришли новообращенные. 이분이 아주 요즘 말씀 듣고 너무 막 감격해하고 있는 분이에요. И этот новообращенный человек сейчас очень каждый раз доволен словом. 지지난주에 두 번째 주인가요? 두 번째 전주에 이제 우리 예배 끝나고 나서 우리 남자분 몇 분이 식당 가서 식사를 하게 됐어요. И 2 недели назад, после богослужения, все мужчины, они пошли обедать. 근데 우리 그 같이 간 모임 중에 그 나이 드신 할아버지 한 분이 계세요. Ну, там есть один дедушка, который постоянно вместе с нами есть. 근데 이 할아버지는 굉장히 엘리트입니다. Но этот дедушка, он из элитный. 우리 뭐 한국에서 제일 유명하다는 서울대 나왔고요. Он вышел, он даже закончил Сеульский национальный университет знаменитый. 미국에 있는 유명한 대학을 또 나왔어요. И даже он окончил университет в Америке. 그리고 저 인도네시아에서 거기서 그 굉장히 그 중요한 그 직장을 그 대기업에 이사로 이렇게 가서 일도 하셨던 И 분이에요. даже в Индонезии очень большой компании он был когда-то председателем. 근데 이분이 영적 문제가 와가지고 그 모든 게 다 무너졌어요. Но к этому человеку пришли духовные проблемы, после этого все разрушилось. 조현병에 걸렸어요. Он заболел. 그러니까 정신병이에요. 뭔가 자꾸 들리고 뭐가 보이고 뭐 그러니까 우리는 못 보는데 뭐가 보인다고 뭐 이상한 소리가 막 들리고 이런 의심도 있고 막 그런 이상한 질병에 걸려버린 거예요. И к нему пришли психические такие проблемы, как он что-то слышит или кого-то видит, то, что мы не слышим и не видим. 같이 가서 식사를 하는데 갑자기 이 할아버지가 그 처음 온 새 가족, 새 신자죠. 그 남자분한테
막 욕을 하는 거예요. И этот дедушка, когда мы все обедали, он начал ругать новообращенного человека, который вместе с нами пошел тогда обедать. 너는 나를 잡으러 온 스파이라 이거예요. Он начал его обвинять в том, что ты шпион, который пришел меня, оказывается, 너는 захватить. 비밀 경찰이라 이거예요. И он начал его обвинять в том, что он какой-то тайный полицейский, может быть. 밥 먹으러 갔다가 바로 그 자리에서 그 세 가지 되는 남자분이 당황을 한 거예요. 이 할아버지가 막 자기한테 막 나가라고 막 그러니까요. Потому что этот новообращенный человек первый раз с нами пришел обедать, когда как этот дедушка начал ему такие слова говорить, была такая обстановка нехорошая. 내가 그 자리에 있어가지고 그 우리 그 할아버지 왜 그러냐고 가만히 있으라고. 그리고 내가 이분 자리를 잠깐 옮겨드렸어요. И находясь на этой месте, я сказала этому дедушке, почему он так поступил, и я их рассадил в разные места. 그래가지고 식사하면서 간단하게 할아버지에 대해서 설명을 좀 드렸어요. И обедая вместе с дедушкой, я начал ему объяснять. 지금 저분은 이런 분이다. 이런 영적 문제가 있다. 정말 우리가 좀 안타깝고 기도해드려야 된다 했더니 목사님 전 금방 알아봤어요. 아무 상관없어요. 딱 그러시는 거예요. А этот новообращенный человек, я с ним обедала, разговаривала и сказал, что у этого дедушки психические проблемы. Новообращенный человек сказал, что ничего страшного. 전에 우리 교회 안에는요 아주 영적 문제 심한 사기, 이 도벽 있는 그 남의 물건을 가져가는 그런 분들도 다녔었습니다. И раньше, давным-давно в нашей церкви были такие прихожане, которые воровали. 교회에 이런 분들 있을 수 있어요. В церкви могут быть такие люди, 근데 아무 문제 안 됩니다. но это не проблема. 우리 교회 성도님들 물건 거의 다 그분이 훔친 분도 있어요. И есть такой один прихожанин, который украл все вещи прихожан в церкви. 심지어는 결혼할 때 받았던 반지까지 이분이 다 가지고 다 팔고 막 그런 분이 있었다니까요. И был раньше один такой человек, который даже украл обручальные кольца у прихожан и продал все. 근데 우리 성도님들 한 분도 그것 때문에 뭐 교회 못 다니겠다, 저분 왜 저러냐, 그런 분 한 분도 없어요. 너무 안타깝고 불쌍히 여기고 기도하면 되지. 그렇게 해가지고 아무것도 묻지 않고 다 넘어갔습니다. Но в нашей церкви не было ни одного такого верующего, который бы обвинял этого человека. Они, наоборот, поняли его и, наоборот, жалились. 우리가 캠프하러 나가서요, 이 교회의 소중함을 알고 개화시킬 수 있는 이런 준비된 사람이 또 캠프해야 됩니다. И на кем должен выходить тот человек, который уже подготовлен и который может дать ответ. 캠프의 주인은 하나님이시고요. Потому что хозяин кемпа – это сам Бог. 교회의 머리는 그리스도이십니다. И также хозяин церкви – это Бог. 교회는 완전한 거예요. Церковь – это совершенная. 그 안에는 성도들이 영적 문제가 있고 이런 것이지 교회는 완전한 겁니다. Церковь совершенна, но верующие, которые в нем, они могут быть немощны. 그래야 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주라. И нужно крестить их во имя Отца и Сына и Святого Духа. 그리고 가서 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. И уча их соблюдать все, что я повелел вам. 이게 제자화시킬 수 있어야 됩니다. И нужно, чтобы можно было поставить учеников. 우리가 또 다른 제자를 세우는 겁니다. Мы должны поставить еще других учеников. 자, 이것을 우리가 현장에서 이런 만남, 소중한 만남이죠. 이런 만남들을 가지고 모든 지역을 파고들 수 있는 이런 사람이 필요한 거죠. И необходим такой человек, который может войти во все регионы. 이게 전도 캠프 이전에 다락방의 응답을 먼저 드린 겁니다. И это наслаждение ответом горницы до кемпа проповедования. 그러니까 전도 캠프가 중요하지만 그 이전에 먼저 다락방에서 이런 정확한 언약으로 확립돼야 되죠. Кемп проповедования, да, очень важно, но до этого нужно получить ответ горницы. 두 번째는 전도 캠프와 팀 사역입니다. Во-вторых, это кемп проповедования и командное служение. 우리가 이 전도 캠프 할 때 가장 중요한 지역을 결정하는 겁니다. И самое важное, когда мы выходим, прежде того, как мы выходим на кемп, это выбрать регион, определиться. 우리가 지역을 들어가기 전에 지역을 갖는 것이 중요합니다. И до того, как мы войдем в эти регионы, нам необходимо узнать. 그 지역을 결정한다라고 할 때 그것을 내 가슴에 담고 그 현장을 꼭 기도해야 돼요. И когда мы решим, на какой регион идти, нам нужно заблаговременно узнать, молиться за это. 그 지역의 여러 가지들을 우리가 볼 수 있어야 됩니다. И нам необходимо увидеть многие вещи, все, что в этом регионе 그 происходит. 지역의 사람들의 성향이라든지 여러 가지 문화라든지 경제 수준이라든지 이런 것들을 볼 수 있어야 되겠죠. И культуру этого места или финансовое положение этих людей, состояние этих людей, мы должны уметь все это видеть. 그렇게 보는 이유는 그곳에서
제자를 찾아야 되기 때문에 그렇습니다. Причина, почему мы должны так видеть, потому что мы должны найти учеников на этом месте. 그 지역마다 특성이 다 있거든요. Потому что в каждом регионе есть особенности. 예를 들면 뭐 파키스탄이다 그러면 파키스탄도 인종별로 다 다르고 어떤 뭐 지역별로 다르고 이게 다 다르겠죠. Например, если возьмем Пакистан, то в Пакистане в каждом регионе все по-разному. 아마 우크라이나도 마찬가지 아니겠습니까? И, наверное, в Украине также. 러시아도 아마 그럴 겁니다. И, наверное, в России тоже так. 경제 수준이 높은 데가 있고 경제 수준이 낮은 데가 있고 다양한 그 분포도가 있겠죠. И могут быть разные виды. Где-то может быть хорошее финансовое положение, где-то может быть плохое финансовое положение. 바울이 그 빌립보 갈 때 생각이 다르고 데살로니가 갈 때 다르고 고린도 갈 때 다르고 에베소 갈 때 다르실 겁니다. И Павел, наверное, когда пошел в Филиппо или в Коринф, наверное, все было по-разному. 그 지역에 맞는 그 지역을 놓고 기도하고 들어가는 거거든요. Он молился за это место действия и после этого пошел. 자, 그때 우리가 여기서 어떻게 팀 사역이 뭐냐라는 거죠. И говорится здесь, что такое командное служение. 복음을 가진 사역자가 복음을 받기로 준비된 사람을 만나는 거죠. И человек, который уже подготовлен Евангелием, должен встретиться с человеком. 반드시 현장에는 복음 들을 자가 있기 때문에 그것을 마음에 담고 준비하는 겁니다. Потому что на местах действия обязательно есть человек, который должен услышать об Евангелии, и ради этого нужно подготовиться. 그때 우리가 꼭 해야 할 참고사항이 뭐냐면 우리가 가지고 있는 편견을 내려놔야 돼요. И что мы тогда должны знать? Мы должны оставить свои оценки. 이런 사람은 안 될 거야. 저런 사람은 뭐 더 좋을 거야. 이런 어떤 편견을 내려놔야 됩니다. Этот человек получится, этот человек не получится. Нам нужно оставить наши такие оценки. 우리가 사람을 겉만 보고 함부로 판단하면 안 И 되거든요. нам нельзя обсуждать человека, смотря только снаружи. 뭐 나이가 많다고 해서 아니고 나이가 젊기 때문에 더 좋고 그런 것도 아닙니다. И нету, даже если этому человеку много лет или мало, неважно. 잘 살고 못 살고 많이 배우고 덜 배우고 나이가 많고 적고 여자 남자 아무 상관없어요. Неважно, мужчина это или женщина, или учился ли он, или не учился. 그 현장을 놓고 복음 받을 자를 우리가 찾는 겁니다. Мы должны найти человека, который на этих местах действия ждут нас. 그래서 만남의 축복을 하나님이 허락해 주시고 그 만남을 통해서 복음 운동이 확산되는 것까지를 원하는 거죠. И Господь там тогда даст благословенную встречу, и будет так, что мы сможем провозглашать об Евангелии. 그래서 거기서 지속할 전도문을 찾는 겁니다. И нужно даже найти двери, которые будут иметь продолжительность. 또 그 사람이 다른 지역에까지 가서 복음 운동을 할 수 있도록 준비시키는 И 거고요. нужно подготовить этого человека так, чтобы он пошел в другой регион. 그래서 다락방이 파급돼야 돼요. 확산돼야 돼요. И поэтому горница, она должна с каждым разом размножаться. 이를 위하여 그 지역에 마음을 담은 전도할 팀을 찾는 게 И 중요합니다. очень важно найти такую команду, которая будет проповедовать именно в этом регионе. 바울은 빌립보를 복음할 사람으로 루디아를 딱 잡은 거죠. И Павел ради оживотворения Филиппа нашел Лидию. 그리고 바울은 감옥에 가서 간수장을 딱 만난 거예요. И также Павел встретил в темнице человека. 주 예수를 믿어라 그리야만 너와 네 집이 구원을 얻으리라. 이게 그 빌립보 감옥에서 했던 메시지죠. И это послание Павла, которое он сказал в темнице Павла: верь в Иисуса Христа, только тогда ты получишь спасение. 그래서 엄밀하게 말하면 빌립보를 복음할 수 있는 팀을 딱 꾸린 겁니다. И получается так, что он нашел команду ради оживотворения Филиппа. 이것이 지역 결정에서 반드시 우리가 목표로 삼는 것이죠. И нам необходимо иметь такую цель именно на регион. 그곳에 이제 시스템을 구축하는 겁니다. И на этих местах после этого мы должны ставить систему. 자, 우리가 시스템을 어떻게 구축하느냐라는 거예요. То есть, что как мы должны сформировать систему. 자, 시스템을 구축할 때 가장 중요한 게 뭐냐면 팀을 어떻게 꾸리느냐입니다. И самое важное, это говорится, какая команда будет состав. 우리가 우리 학생 현장을 보면서 학생 현장 안에 팀을 구성하는 게 중요합니다. И очень важно именно в места действия, где находятся студенты, нужно ставить такую же команду. 예를 들면 우리 안나가 가는 그 현장, 그 학교라든가 그 나라, 그 지역을 놓고 그곳에서 함께 전도 운동할 사람을 찾는 게 중요합니다. Наверное, Анна, когда вы поедете за границу учиться, вам необходимо в вашем университете найти такого человека, с которым вы можете стать одной командой.
가서 제일 먼저 해야 될 게 뭐냐, 함께할 팀을 찾는 것부터 하는 거죠. И самое первое, что вы должны сделать в университете, это найти такую команду, которую можно вместе 예를 делать. 들면 지금 신앙생활 하고 있는 그 성도들 가운데도 함께 그 지역을 놓고 함께할 팀을 구성하는 게 되게 중요합니다. И, например, если сейчас тоже необходимо найти, может быть, среди верующих есть верующие люди, которые молятся за этот регион. 뭐 우리 크리스티나 자매님 같은 경우도 그것을 함께 전도 운동할 교회 안에 있는 그 팀을 구성할 수 있다면 아주 중요하죠. И даже сестра Кристина очень важна, если в вашей церкви есть такая же команда, с которой вы можете выходить на проповедование, это тоже важно. 이거 혼자 하는 게 아니거든요, 전도 운동은. Потому что проповедование человек не делает один. 복음에 담난 그 팀이 구성되는 게 아주 И 중요합니다. очень важно, чтобы сформировалась команда, люди, которые поставили заключение на Христе. 어떤 우리가 직장이나 공장이나 뭐 여러 가지 그 사무실에 어떤 들어갔을 때 그곳에서도 함께 전도 운동할 때 팀 구성부터 시작해야 됩니다. И что в офисе, что на работе, что на заводе, нам необходимо самое первое это найти команду. 뭐 예를 들면 특수 분야에 있는 그 현장에도 그 팀 구성이 아주 중요합니다. И даже специализированных местодействий тоже необходимо. 의사들의 팀 구성이 필요하겠죠. 의사 전도하려면요. И чтобы оживотворять врачей, нужно также, чтобы была команда врачей. 뭐 변호사들 전도하려면 변호사 팀 구성이 있어야 되고요. Ну или необходимо, чтобы была команда адвокатов. 운동선수를 전도 운동하는데 그 운동선수 팀 구성이 돼야 돼요. А что если мы хотим проповедовать спортсменам, также должна быть команда спортсменов. 연예인을 우리가 팀 구성한다면 그 연예인들을 전도하려면 그 팀이 구성돼 있어요. Ну или ради оживотворения знаменитости необходимо сформировать команду. 뭐 정치인, 군인, 장애인, 또 난민, 경제인 마찬가지입니다. И даже что солдаты или инвалидность или беженцы, что люди, которые находятся на финансах, одинаково. 자, 세 번째는 이 전도 캠프에서 가장 또 중요한 것이 전문 사역 분야를 우리가 파고 들어가는 겁니다. И в-третьих, говорится, что важно это кем проповедования и специализированные. 우리의 기능이라고 하는 것은 다 전도 운동의 아주 중요한 도구가 될 수 있어요. И то, что наши способности, они могут стать хорошим инструментом на местодействие. 내가 이 전문화가 되어 있다는 것은 아주 중요한 전도의 레버리지입니다. И то, что у меня есть какая-то специализация, это очень важный инструмент. 그 분야에서 인정받아야 돼요. И в этой сфере необходимо получить признание. 내가 하는 일에서 인정을 못 받으면 그 기능 분야에 가서는 별로 영향을 못 미칩니다. Если в сфере, где я нахожусь, я не получаю признания, то нет никакого толка. 그 프랑스 운동선수들 가운데 모슬렘 운동선수가 많아졌다고 그래요. Говорится, что во Франции среди спортсменов стало очень много спортсменов, которые имеют религию, они мусульмане. 거기에 가장 영향을 준 사람이 누구냐면 여러분 혹시 들었나 모르겠어요. 지단이라는 선수입니다. И там есть спортсмен Зидан, 이 지단 선수가 모슬렘이거든요. и он мусульманин. 근데 이 사람이 축구를 정말 잘하는 사람이에요. Этот человек очень хорошо играет в футбол. 뭐 옛날에 프랑스의 뭐죠? 예술 축구라고 했었죠. 그런 예술 축구를 하는 사람이다라고 할 만큼 세계적인 사람이었어요. И что раньше он был очень знаменитый по всему миру, тот, который играет хорошо в футбол. 이 사람이 너무 축구도 잘하는데 이 사람이 그 축구하는 중에 그 기도 시간이 되면 반드시 훈련하다 말고 또 경기하다 말고 딱 멈추고 기도를 했다는 거예요. То есть, что этот спортсмен, он, находясь в игре, если настает время молитвы, он останавливается и начинает молиться. 그때부터요, 모슬렘인들을 위해서 모슬렘인들이 기도하는 시간을 피해서 경기 시간을 잡았다는 겁니다. То есть, что после этого начали матч ставить именно тогда, когда, чтобы не совпадало со временем мусульман. 그리고 이 사람이 영향력이 너무 큰 거예요. 그러니까 그 안에 그 신앙을 가지고 있지 않거나 그리고 기독교를 가지고 있어도 그냥 아무 믿음이 없던 사람들은요, 이 사람을 보고 야, 저 사람이 진짜적인 믿음이다. 그 영향을 받아가지고 그 프로축구 안에 많은 모슬렘들이 그 사람 때문에 확산됐다는 거예요. И так как этот человек был очень влиятельный, после него многие спортсмены, которые не были мусульманами, смотря на него, получая пример, стали мусульманами. 네, 근데 이 지달이라는 사람이 만약에 축구를
못하는 사람이었다. 좀 그렇게 영향력이 없었겠죠. А что если бы такой человек, как Зидан, он не играл бы хорошо в футбол, наверное, у него не было бы влияния. 이 사람이 축구를 잘하니까 그 영향력이 큰 거예요. Так как он очень хорошо играл в футбол, поэтому он влиял на других. 이게 우리가 캠프에서 아주 중요한 전문화라는 게 이런 겁니다. И поэтому на кемпе очень важная часть специализация. 특히 기능 분야는 이게 아주 중요해요. И в особенности в сфере нашего, что мы хорошо делаем. 그리고 이것이 세계화돼야 돼요. И это надо, чтобы была глобализация. 이게 어느 나라에 가든지 이게 인정받을 수 있는 사람이에요. И куда бы человек этот ни пошел, он должен уметь получать признание. 우리 안나 자매, 우리 그 학생, 우리 자매는 아마 미국에 가도 아마 인정받을 것 И, 같아요. наверное, наша сестра, Анна, даже если вы поедете в Америку учиться, вы, наверное, сможете получить признание. 또 인정을 받아야 됩니다. И еще вы должны получить 그게 признание. 중요한 캠프를 하는데 아주 중요한 레버리지가 되는 거예요. И это станет очень важным инструментом ради кемпа. 그러면서 세 번째가 복음화입니다. И после этого это евангелизация. 근데 이렇게 실력이 있고 이렇게 사람들이 인정받는데 그 이유가 그 알고 봤더니 이 사람이 아주 크리스찬이다 이거죠. Говорится, что у этого человека были очень хорошие способности, после этого узнали, этот человек оказался христианином. 이 대표적인 인물이 요셉입니다. И самое представительное лицо это Иосиф. 요셉은요 보디발 집에 가서 그의 기능이 인정받았어요. Иосиф, находясь в доме у Патифара, получил признание. 감옥에 가서도 인정을 받아요. 그 자세나 태도가. И также в темнице он получил признание. 애굽 황제 앞에 갔는데도 인정을 받아요. И даже получил у фараона признание. 근데 보디발이나 황제가 공통적인 고백을 한 게 있어요. Но есть одинаковая исповедь, что у Патифара, что у фараона. 알고 봤더니 네가 하나님 믿는 사람이구나. Они обе сказали, что ты человек, который верит в Бога. 여호와의 신에 감동된 자를 내가 일찍 이런 사람 못 봤다 이런 얘기를 И 했어요. прежде я не видел человека, который был запечатленным Божьим Духом. 그게 복음화입니다. И это и есть евангелизация. 자, 전문화, 세계화, 복음화는 전도운동의 아주 중요한 레버리지다. И специализация, глобализация, евангелизация – это очень самый важный инструмент проповедования. 그렇게 되면 당연히 그가 있는 그 현장에 변화를 일으키게 돼 있어요. И если это все получается, обязательно произойдут изменения. 뭐 좀 아까 요셉을 얘기했지만 요셉은요. 그가 가는 현장마다 다 변화를 일으켰어요. И я прежде говорила об Иосифе, куда бы он ни шел, все менялось. 그 예수님께서도 이런 얘기를 했어요. И Иисус тоже сказал так. 마태복음 12장 28절로 29절에서요. От Матфея, 마태복음 12장 28절로 от 29절. Матфея 12 главе, с 28 по 29 стих. 강한 자를 먼저 결박해야 그 세간을 뺏어오지 않겠느냐. Говорится, что нужно сначала сокрушить сильного. 그러니까 다시 말하면요. 영적인 그 파워가 있어야 그래서 흑암의 세력을 결박할 수 있는 영적인 그 비밀을 알고 있으면 당연히 그에게 잡혀있는 영혼을 우리가 구원할 수 있다는 거죠. И здесь говорится о том, что нужна быть такая большая духовная сила, которая может изгнать силу тьмы. 근데 사단이 사단이 현장을 어떻게 장악했을까요? Но как же сатана захватил? 우리가 사단을 결박시킨다 할 때 어떻게 결박한다는 얘기일까요? Когда мы говорим, что мы сокрушаем сатану, как? 뭐 불신자 붙잡고 사단아 물러가라 이렇게 해서 결박될까요? Разве сатана сокрушится только тогда, когда мы будем говорить? 안 그렇습니다. Это не так. 방법은 뭐냐면요. 사단은 창세기 3장, 6장, 11장으로 사람을 장악했거든요. И это не так. Сатана захватил человека именно в Бытие 3:11. 모든 사람이 자기 중심이고 자기 이익 중심이고 물질 중심이고 성공 중심으로 살아갑니다. И все люди проживают так, что центром себя, материальным и ради успеха. 사람들은 남이 어떻게 되든 말든 성공하려고 하고 그 경쟁하며 살려고 하는 것이 보통 사람들의 인생관이에요. И обычная жизнь людей это то, что для них не имеет значения, что с другими людьми, они сами пытаются добиться успеха. 그게 사단이 장악하고 있는 세상의 모습입니다. И это положение мира, который захвачен сатаной. 거기에 우리가 들어가서 창세기 3장, 6장, 11장이 빠지지 않는 겁니다. И поэтому, когда мы входим на такие места действия, находится Бытие 3:11 глава. 그 현장을 바꾸는 비밀이 뭐냐? 오직 그리스도 하나님 나라 성령의 충만함의 그 비밀을 가지고 내가 그 현장의 그 창세기 3장, 6장, 11장을 바꿔낼 수 있는 그렇게 될 때 현장은 변합니다. И имея тайну только Христос, только Царство Небесное и только Дух Святой, только тогда мы можем изменить эти местодействия. 그래서 나오는 말이 경쟁하지 않고 승리하는 거예요. И поэтому говорится такое слово, что
Не борясь, мы побеждаем. 싸우지 않고 정복하는 비밀이 있습니다. Потому что у нас есть тайна, не боясь побеждать. 모든 사람을 살리는 비밀이 있는 거죠. И у нас есть тайна оживотворять всех людей. 그걸 누려야만이 현장을 변화시킬 수 있다. И наслаждаясь этим, можно изменить местодействие. 그렇다면 거기에서요, 오직 그리스도와는 제자의 만남이 일어나게 돼 있어요. И если будет так, то на местодействии мы встретим ученика, который будет говорить только Христос. 그 내용은 오직 하나님 나라, 오직 성령의 충만함으로 가능합니다. И это получится только Христос и только Дух Святой. 이런 사람이 움직일 때 그 교회도, 가정도, 현장도 살리는 거죠. И когда передвигается такой человек, то оживотворяется семья, и церковь, и местодействие. 이런 사람이 제자입니다. И такой человек является учеником. 이들이 세계를 살릴 요원이고요. И это те люди, которые спасут мир. 그가 바로 현장을 살리고 현장 교회 세우는 지교회의 모델이죠. И это модель поместной церкви. 자, 이게 제자의 사역 8가지 중에 먼저 우리 3가지를 살펴봤습니다. И мы рассмотрели 3 аспекта с темой 8 тайн служения ученичества. 나머지 4개는 다음 주에 이어서 И 하겠습니다. остальные 4 мы продолжим на следующей неделе. 자, 이어서 44과 전도학에 대한 메시지 함께 하겠습니다. И продолжим 44-ю лекцию. 보좌의 초월을 누리는 전도라는 제목으로 함께 나누려고 합니다. И рассмотрим тему проповедования, наслаждающееся превосходством престола. 출애굽기 그 12장 1절로 46절에 있는 말씀을 가지고 함께 말씀 나누려고 И 합니다. имея местописание Исход 12 глава, с 1 по 46 стих рассмотрим. 자, 이제 우리가 보좌의 초월을 누리는 전도, 이 제목부터가 좀 어렵죠? И, конечно, начиная с темы, очень тяжело понять наслаждение превосходством престола. 자, 이건 무슨 얘기냐면 하나님이 주시는 힘으로 하는 전도라는 말이죠. И это обозначает то, что проповедование силы, которую дает Бог. 우리가 전도 그러면 일단 내가 뭔가 막 해야 된다고 생각하지만 아닙니다. 하나님이 하시는 전도예요. Когда мы говорим проповедуем, мы думаем, я должен делать, на самом деле делает Бог. 그 고린도전서 2장 4절을 한번 우리가 보겠습니다. И давайте рассмотрим 1 Коринфянам 2:4. 바울이 이렇게 얘기해요. 내 말과 내 전도함이 설득력 있는 지혜의 말로 하지 아니하고 다만 성령의 나타나심과 능력으로 한 것이다. 이렇게 얘기했어요. И Павел говорит, и слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы. 예, 우리가 전도라는 것이 막 사람을 붙잡고 막 설득하고 막 많은 이야기를 하고 또 내가 공부를 많이 하거나 아는 게 많아서 상대방을 제압하고 그렇게 하는 그렇게 전도 안 됩니다. Проповедование не получится, если мы ухватимся за того человека и будем начинать его уговаривать, чтобы он начал верить. 우리가요 세상 지식 동원해 가지고 설득하려고 하죠. 그러면 사람들은 거기에 더 반항하고 더 자기를 이렇게 방어합니다. Если мы будем заставлять людей, имея знания мира, то этот человек будет от нас отдаляться. 웬만하면 인정 안 합니다. И в какой-то степени не будут признавать. 그래서 거기서 자꾸 논쟁이 일어나고 자꾸 다툼이 생겨요. И оттуда будут выходить колебания и ссоры. 성령의 나타나심이 있어야 전도가 돼요. Нужно, чтобы было явление Духа Святого. 그래서 우리가요 이 메시지는 설득이 아니고 선포입니다. И поэтому даже Слово Божье – это не уговаривание человека, это провозглашение. 사람을 붙잡고 막 이말저말로 해서 그 사람을 제압하는 게 아니고 설득하는 게 아니고 말씀을 선포했을 때 성령께서 나타나심으로 되는 거예요. И когда мы встречаем человека, мы его не уговариваем верить, а мы ему даем Божье Слово. 그래서 전도 중에 가장 좋은 전도는요, 이미 내가 누리고 있는 내 안에 계신 그리스도를 포럼하는 겁니다. Самое важное, лучшее проповедование – это когда мы делимся со Христом, которого я встретил. 그래서 어떤 포럼을 하느냐가 아주 중요합니다. И поэтому очень важно, какой я веду форум. 어떤 면에서요, 예배도 포럼입니다. В какой-то степени богослужение – это тоже форум. 하나님 강단의 말씀을 붙잡고 말씀과 나를 이렇게 나누는 거죠. 거기서 말씀 안에서 나를 보는 겁니다. И внутри Божьего Слова, слушая кафедральное слово, я начинаю видеть себя внутри Слова. 그 포럼을 바르게 하는 게 그게 기도입니다. И поэтому знание правильно в форме – это и есть молитва. 예, 이게 진정한 전도가 되기 시작합니다. И тогда начинается настоящее проповедование. 자, 그래서
언약 전달이 최고의 전도다 이렇게 볼 수 И 있습니다. поэтому говорится, что наилучшее проповедование – это передавать завет. 자, 어떤 것이 포럼되어질 때 전도가 될까 하는 겁니다. Говорится, что какой нужно вести форум, чтобы получилось проповедование. 자, 우리 출애굽 사건을 하나 봅시다. Давайте рассмотрим события исхода. 자, 이 출애굽 사건에서 가장 중요하게 봐야 할 사람들이 몇 명 있어요. И есть несколько людей в исходе, которых мы должны знать. 요게벳과 모세입니다. Иохаведа и Моисей. 요게벳과 모세, 그러니까 요게벳이 이제 왕궁에서 모세를 키울 때죠. И когда Иохаведа с Моисеем находилась во дворце, она растила его. 그 왕궁에 모세가 애굽 왕궁으로 들어갔을 때 그 엄마가 유모로 들어가서 젖을 먹였다고 나오잖아요. Потому что когда Моисей зашел во дворец как принц, Иохаведа зашла тоже во дворец и была няней. 그때 젖을 먹이면서 뭘 포럼했을까요? И когда она кормила грудью молоком, что она передавала ему? 자신의 인생의 그 비참함과 슬픔을 얘기했을까요? Разве она передавала страдания в ее жизни? 아니면 우리 민족의 그 불행과 답답한 미래를 말했을까요? Ну или говорила о своем народе и о плохом будущем. 요게벳은 모세에게요, 그 어린 모세에게 복음 안에서 그의 중요한 너의 사명, 그의 정체성, 그의 미션 이것들을 말했을 겁니다. И Иохаведа маленькому Моисею передавала только миссию его, положение его и предназначение. 이게 굉장히 중요한 포럼이 된 거겠죠. И это было очень важным форумом. 또 모세가 왕궁에서 도망가서 미디안 광에 갔을 때 이도르라는 사람을 И 만나잖아요. даже когда Моисей был в бегах, находился в Медиане, встретил Иофора. 거기 보면 이도르와 모세가요, 그냥 뭐 만나서 아무 말 안 하고 살았다. 그건 말이 안 되는 거예요. И Моисей и Иофор встретились и ничего не говорили между собой, это не так. 도망자 모세를 자기 사위로 받아들일 때는 많은 이야기를 들어봤고 해봤겠죠. И Иофор принял Моисея как отдал свою дочь за Моисея. 나중에 그 모세가 애굽에 가겠다, 애굽으로 들어가서 이스라엘 백성을 인도하겠다 할 때 이도르는 기쁜 마음으로 모세를 보냅니다. 이게요, 굉장히 중요한 포럼이 됐다는 얘기예요. И когда Моисей сказал, что он должен вывести израильский народ, тогда Иофор согласился и с благословением отправил. Что это обозначает? То, что у них был форум. 그리고 이 모세가 이제 애굽으로 와서 누구를 처음 만난 게 아론을 만납니다. И кого встретил Моисей в Египте? Аарона. 아론을 40년 만에 만난 거죠. 물론 40년 만에도 아니죠. 80년 만에 만났다고 봐야 돼요. 왜냐, 왕궁에 있을 때는 아론을 못 만났을 거니까. 그렇게 오랜만에 만난 아론과 함께 바로왕을 만나러 가잖아요. И спустя 80 лет Моисей встретился с Аароном, и они вместе пошли к фараону. 이 모세와 아론이 그냥 우리가 형제다, 그거 하나 가지고서 바로왕한테 갔겠습니까? И разве Моисей и Аарон пошли к фараону, считая, что они просто братья? 분명히 모세와 아론이 많은 포럼을 했을 겁니다. Обязательно до этого, наверное, они делились очень глубоким форумом. 또 모세가 출애굽을 하면서 모세를 도왔던 제자들이 여호수아 갈렙 있죠. И после этого те люди, которые помогали Моисею в исходе, это Иисус Навин и Халев. 이 여호수아 갈렙하고 모세가 얼마나 많은 포럼을 했을까요? И насколько же они могли много делились между собой форумом? 우리가 왜 출애굽을 해야 되며 우리가 가야 할 가나안은 어떤 곳이며 하나님은 가나안 가서 어떤 일을 하라고 하는지 이걸 놓고 포럼했겠죠. И, наверное, они говорили, делились форум, почему мы должны вывести народ, и куда мы должны идти, и почему. 이것이 가장 중요한 전도입니다. И это очень важное проповедование, 이 언약이 전달된 거죠. потому что завет был передан. 여러분, 우리가 전도를 한다고 할 때요, 정확한 복음과 언약이 전달되지 않는다면 그건 전도라고 할 수 없습니다. Когда мы проповедуем, если мы не передаем четкий завет, мы не можем сказать, что это проповедование. 뭐 밥 사주고 교회 오라고 할 수도 있어요. 그 다음에 잘해줘, 인간적으로 잘해줘서 신앙생활 하도록 할 수도 있습니다. 그건 전도라고 하기는 어려워요. Да, мы можем человеку несколько раз купить, угостить обедом или ужином, или пригласить в церковь, но это не проповедование. 물론 그거는 전도를 시작하는 어떤 시작은 될 수 있으나 그것이
전도다라고 말하기는 어렵다. Это может стать стартом проповедования, но мы не можем сказать, что это и есть проповедование. 정확한 언약이 전달되지 않으면 안 된다. Нельзя, чтобы не было передано четкий завет. 그 출애굽기 5장 1절을 해서 12장 46절까지 내용은 10가지 재앙에 관한 이야기입니다. Исход 5 главе с 1 стиха по 46 стих говорится о 10 бедствиях. 저는 이 10가지 재앙이 모세와 아론이 이제 그 바로한테 가서 전달하는 거 아닙니까? Имея эти предсказания 10 бедствий, они пришли к фараону и сказали, 바로왕이 알아듣든 못 알아듣든요. 정확한 언약을 전달하는 것이 이들의 사명이었어요. и понял фараон или не понял, их миссия была передать это все. 상대방이 알아듣든 못 알아듣든 그것이 결국 출애굽의 가장 결정적인 내용이 된 거죠. Понимает человек или не понимает, это становится последним заключением. 그때 가장 강조해서 말한 게 희생제사라는 겁니다. И самое первое, то, что они говорили, это жертвоприношение. 이스라엘 백성이 이제 광야길로 갑니다. Израильский народ шли по пустыне. 그때 이스라엘 백성이요. 성막의 구름 기둥과 불 기둥 때문에 그들이 이동하는 것이 나오죠. И такой момент был, когда они следовали за скиней, и облачный стол был, и они следовали. 출애굽기 14장 19절에 있는 말씀입니다. И это местописание, исход 14 глава, 19 стих. 이스라엘 백성들에게 이걸 가지고 모세가 어떻게 포로 맺겠습니까? 이스라엘 백성이 이걸 알아듣고 가도록 해줘야 되니까 그 전달했겠죠. И израильский народ, как они за Моисеем шли, наверное, Моисей до этого им все поделился форумом. 출애굽기 15장 22절로 17장 16절에 보면 광야의 기적이 기록되어 있어요. И также исход 15 глава, 22 стихе говорится о чудеса в пустыне, которые... 마라의 쓴 물을 단물로 바꿨고요. Когда они смогли поменять на пресную воду. 만나와 메추라기를 먹이고요. Или когда они получили также манну. 반석을 때려서 물이 나오고요. Или когда через камень они смогли получить воду. 아멜렉과의 싸움에서 이제 승리하고요. И также в битве они смогли победить. 이거를 모세가 그냥 백성들에게 설명을 안 했을까요? И разве Моисей не говорил об этом своему народу? 이것이 어떤 의미가 있는지를 말하고 알아듣고 그리에 이동하는 거거든요. 그게 가장 중요한 전도다. Наверное, Моисей рассказывал им про это, почему это необходимо, и после этого израильский народ могли следовать за Моисеем. 우리가 전도자들을 우리가 이렇게 만나다 보면 며칠 전에도 제가 우리 세 가족을 만나러 갔더니 이렇게 양육하러 갔더니 두 분이 인상이 너무 안 좋은 거예요. И на этой неделе я пошел на служение, горница у меня была с новообращенными, и у этих двоих людей было плохое настроение. 내가 딱 이제 도착했더니 두 분이 나와서 나를 맞이하긴 하는데 여자분이 막 굉장히 얼굴이 굉장히 이렇게 기분이 안 좋은 표정을 짓고 있더라고요. И я приехал к ним, и они вышли меня встречать вроде бы, но я смотрю на них, у женщины, у нее настроение было плохое очень. 딱 보니까 둘이가 부부싸움을 한 거예요. Я вот смотрю на них, они, наверное, между супругами между собой поругались. 네, 그날 본문 제목이 그날 제목이 뭐냐면 새로운 갈등에 도전하라는 얘기였어요. И в тот день была тема такое, что я хотела с ними делиться, это бросать вызов новым колебаниям. 딱 보니까 부부 사이의 문제에 좀 싸움이 났구나 알겠더라고요. 그래서 바로 한 예로 들은 겁니다. 우리가 진짜 신앙생활 하면서 새로운 문제가 늘 나타난다. И увидев, я сразу понял, что между супругами они немножко поругались, и я сказала, что в новой жизни могут обязательно появиться проблемы. 사랑하는 두 사람이 결혼해서 살지만 때로는 안 맞는 게 있어서 다툴 때도 있는 거다. 예를 들었습니다. И я сказал, что так как вы в любви построили брак, когда-то могут произойти разногласия. 그러나 이것을 우리가 넘어가면서 우리는 성숙하고 우리는 많은 것들을 갱신하고 변화되는 것이다. 이런 얘기를 했어요. Но я 성장하는 것이다. этим супругам сказал, что вы можете все это превзойти и наоборот превратить это в хорошую сторону. 그래서 이스라엘 백성이 광야길을 가면서 많은 문제가 있지만 이때마다 하나님이 그 사건 속에 하나님의 그 메시지가 있었고 하나님 계획이 있었고 응답받으면서 가는 것이다. И когда израильский народ, они шли по пустыне, у них были многие проблемы, каждый раз Бог через разные события давал им ответ.
그랬더니 이 두 분이 막 웃는 거예요. И после этого эти двое людей начали смеяться. 어떻게 이렇게 잘하냐는 거예요, 자기를. Они говорят, что как же я об этом узнал? 예, 본인들은 숨겼다고 생각하지 말고 다 드러났는데 그걸 모를 사람이 누가 있겠어요. 딱 보면 알지. Они думают, что они все могут скрыть, но человек, который видит их, может сразу узнать. 내가 근데 인상 보고 알았다 이렇게 말할 수는 없잖아요. Я же не могу сказать, что увидев ваше лицо, я сразу понял. 메시지를 했더니 하나님께서 바로 알려주신다. И я просто сказала, что во время слова Бог мне дал знать. просто. 거짓말을 했죠. Я обманул их. 오늘 아마 이 말씀이 딱 답을 주신, 이게 하나님이 주신 것이다. 그랬어요. И я сказала, что через сегодняшнее слово Бог вам дает ответ. 그랬더니 메시지 끝났을 때 두 분 너무 좋아가지고 아주 얼굴이 또 탁 펴졌어요. И после окончания служения они начали очень хорошо улыбаться. 그러니까 내가 가서 양육하기 전에는 두 분이 싸워가지고 이번 주일날 둘이 다 교회 안 나간다고 막 이러고 있었던 사람들이, 근데 이번에 가서 메시지 했더니 이번 주일날 저희들 꼭 가겠습니다. 말도 안 했는데 본인들이 그렇게 얘기하더라고요. Это те люди, которые не хотели в это воскресенье приходить на богослужение, потому что они поругались между собой. А после этого, после служения, они сказали, что они придут в церковь. 포럼을 어떻게 할 거냐 하는 게 중요해요. Очень важно, как вы будете вести форум. 출애굽기 23장 14절로 19절에 보면 세 절기 이야기가 나와요. И от исход 23 главе говорится о 3 праздниках. 세 절기가 뭐죠? Что такое 3? 6월절, 오순절, 수장절이잖아요. Это Пасха, День Пятидесятницы и День Пущи. 근데 이걸 왜 절기로 만들었다고 할까요? Почему же сделали это как праздник? 절기란 얘기는 매해 계속 이걸 지키는 거예요. 온 백성이. Праздник, это каждый год весь народ должен помнить. 근데 그냥 지키기만 하겠습니까? И разве только помнить нужно? 자녀들과 함께 가족들이 모여서 포럼하는 거죠. Нужно вместе со своей семьей, с детьми 이, проводить форум. 이 절기를 지키면서 그게 어떤 의미가 있고 하나님 우리의 의를 지키는 게 포럼하는 거예요. И нужно вести такой форум. Почему же Бог нам сказал почитать этот праздник? 오늘 우리도요, 하나님의 말씀을 해가지고 계속 우리가 전도라고 하는 것은 이걸 포럼에서 이 의미를 전달해 가는 겁니다. И даже сегодня мы должны, имея Божье Слово и значение, проводить форум. 이스라엘 백성 광야길을 가면서 언약궤를 중심으로 이동했어요. Израильский народ, идя по пустыне, они следовали именно за ковчегом Завета. 그들이 잠을 자도 언약궤를 바라보면서 그쪽을 향해서 잠을 И 잤다니까요. даже когда они спали ночью, они спали именно смотря ковчег Завета в сторону. 언약궤가 움직이면 같이 움직이고 언약궤가 서면 같이 섰어요. И если ковчег Завета шел, они шли вместе. Если он останавливался, они вместе останавливались. 언약궤 안에는 십계명의 돌판이 있었고 아론의 지팡이가 있고 만나를 담았던 항아리가 있었죠. И внутри ковчега Завета находилось 10 заповедей, посох Аарона и также глиной горшок. 그 의미를 그 가족들에게 또 그 부모가 아는 사람이 포럼하지 않았겠습니까? И разве семьи, которые там были, своим детям не говорили об этом? 이게 언약의 백성을 만들어내는 최고의 비밀이죠. И это наилучшая тайна, чтобы сделать завет народа. 그래서 여러분 주일 강단에서요, 말씀을 받을 때 또 주일 예배를 드리러 갈 때 이걸 가지고 자녀들하고 깊은 포럼을 해야 됩니다. И когда вы в воскресенье идете на богослужение, вы должны очень глубоко проводить форум с вашими детьми. 왜 우리는 말씀을 듣는지, Почему же мы должны слушать Божье 우리는 Слово? 왜 예배를 드려야 하는지, Почему же мы должны давать богослужение? 예배를 드리는 것은 얼마나 큰 축복인지, И насколько же большое благословение, когда мы приходим на богослужение? 이게 최고의 전도입니다. И это наилучшее проповедование. 근데 자녀들은 한국 부모님들은 이걸 자녀들한테 잘 얘기를 안 해줘요. Но корейские родители, они не говорят своим детям. 뭐라고 하냐면, 야, 그냥 가. Они говорят, просто иди. 그냥 가. 야, 같이 가자. 이렇게 하고요. Или говорят, давай вместе, просто пойдем. 그러니까 거의 아이들은요, 아무 뜻도 없이 쫓아가는 거예요, 부모님을. И дети, не имея никакого смысла, просто идут за родителями. 이 아이들이 크면서 무슨 생각하는 줄 아세요? И знаете ли, что эти дети думают, когда они повзрослеют? 내가 어른 돼서 성인 되면 교회 떠나야지. Они говорят, вот я стану совершеннолетним и уйду с церкви. 어렸을 때 내 부모님들 억지로 가지만 내가 어른 되면 떠나야지. 이렇게 생각한다니까. И будут дети думать, что я вот вырасту, стану самостоятельным и уйду с церкви. 이 언약 전달이 안 돼가지고요. И так как завет, он не был передан. 그러니까 가장 중요한 가족 전도부터가 안 되는 거예요. И самое важное, у них не получилось проповедование именно в семье. 아니 밖에 나가서 낯선 사람 붙잡고 전도하기 이전에 이미 가정에서부터 전도가 안 되고 있다니까. Говорится, что до проповеди на местах действий у них не получается их семья. 심지어 목사님이요, 그 자녀들이 교회를 안 나와요. И еще есть такое, что дети пасторов не выходят в церковь. 장로님 자녀들이 교회를 안 나온다니까. Или даже не приходят дети пресвитерей. 뭐가 안 됐죠? 이 전도가 안 된 거예요. Что не получилось? Проповедование не получилось. 언약 전달이 안 된 Не 거야. получилось
не смогли передать завет. 이제 우리는 이걸 왜 신앙생활을 해야 되는지, 왜 복음이 얼마나 우리 인생에 중요하고 소중한지, 이게 포럼돼야 И 됩니다. необходимо вести такой форум, почему же Божье Слово оно очень важно. 자, 두 번째 왕정시대예요. Во-вторых, это эпоха царей. 한나와 사무엘, Анна и Самуил, 이새와 다윗, Есей и Давид, 엘리야와 엘리사, 오바다. Илия, Елисей и Авдий. 한나가 그렇게 자녀를 얻고 싶었는데 처음에 응답이 없었잖아요. Анна так хотела ребенка, но вначале ничего не получалось. 어느 날 한나의 기도가 바뀌었어요. В один день молитва Анны изменилась. 나실이나 언약을 딱 잡고 나서 자녀를 하나님이 주셨어요. Ухватила за завет Назарея, и Бог дал сына. 그리고 나서 이 사무엘을 엘리 지상 집에 맡겼단 И 말이에요. после этого она отдала сына в дом первосвященника Илии. 사무엘 입장에서는요, 진짜 부모님하고 자란 게 아니라 엉뚱하게 태어나자마자 남의 집에서 자란 거예요. И со стороны Самуила, если посмотрел, так как сразу после рождения он начал расти в чужом доме. 이때 한나가 그 사무엘에게 나실의 언약을 포럼해주지 않았더라면 사무엘은요, 사실은 인격이 잘못될 수도 있어요. А что если бы тогда она не смогла бы передать Самуилу завет Назарея? Наверное, Самуил бы не смог стать таким. 그렇다고 엘리 제사장 그 제사장 집안이 훌륭한 집안이 아니에요. 그 아들들이 난리도 아니었어요. 완전히 아주 그냥 그 범죄를 저지르는 일을 했어요. А что если сыновья первосвященника, которым жил Самуил, сыновья были хорошими? Нет, они были наоборот разбойниками. 하나님 앞에 드린 제사 드리는 그 예물을 가지고 도망가고 막 그랬던 아들들이잖아요. И это те сыновья первосвященника, которые воровали жертвоприношения, которые приносили. 만약에 한나가 사무엘에게 이 포럼을 제대로 안 해줬으면요, 사무엘은 아주 이상한 아이가 됐을 거예요. А что если бы она не смогла бы сделать правильный форум Самуила, наверное, он стал бы очень странным человеком. 나실인의 언약을 정확히 포럼해 줬어요. Анна очень хорошо передала завет Назарея. 이새가 다윗을 어떻게 했을까요? И как же Есей поступил с Давидом? 그 혼자 목동으로 가서 양치기 하고요. Он сделал так, чтобы Давид сам один был 또 пастухом. 전쟁하는 중에 또 도시락 해다 주고 보내고요. Или когда была война, он отправлял его, чтобы он доставлял еду. 근데 놀랍게요. 양을 치면서 다윗은 한 번도 자기 인생이 불행하다, 비참하다 하지 않았어요. Но удивительно то, что Давид, когда был пастухом, он ни разу не упрекал. 양치는 현장을 하나님이 내게 정말 맡겨준 최고의 선교지다 이렇게 생각하고 양 한 마리를 잃지 않고 지켰다고 И 하잖아요. говорится, что не теряя ни одного овечка, он пас овец благодаря. 전쟁터에 나가 신부를 보내면서 증표를 받아오라 그랬잖아요. И даже говорили, что он должен выйти туда, где война. 근데 다윗이 또 가가지고서 골리앗과 전쟁을 나섭니다. 누가 시킨 것도 아닌데 자기가 나서서 또 해요. И даже на территории, где война была, Давид сам попросился бороться с Голиафом. 이새가 다윗을 어떻게 키웠을까 하는 것을 알 수 있는 장면이에요. И здесь мы можем знать, как же Есей выращивал Давида. 분명히 언약 전달하는 포럼을 했을 거라는 거죠. Говорится, что обязательно он делился форумом. 양을 친다는 게 뭔지, 이게 하나님께서 어떤 의미를 가지고 하는지 알려줬다는 거겠죠. Наверное, Есей объяснил, почему же он должен пасти овец и что такое важное. 블레셋이 쳐들어왔다는 게 뭐며 우리는 왜 이런 상황을 겪고 있는지, 그리고 가서 너는 그 두 눈으로 보고를 하고 분명히 그걸 포럼했겠죠. И то, что филистимляне, они зашли в войско, и, наверное, Есей очень хорошо объяснил ему об этом. 엘리야, 엘리사, 오바다는요, 그 아하방 시대에 이세벨이라는 여왕이 그야말로 막 나라를 완전히 우상으로 만들 때 왜 우리 민족이 이렇게 되는지 포럼했겠죠. Или даже как Илия, Елисей и Авдий, они, наверное, проводили форум, почему же их народ стал таким. 그러니까 오바다가요, 자기가 생을 걸고 100명의 선지자를 보호하고 지킨 거, 이 언약이 포럼됐기 때문에 그렇게 할 수 있는 거예요. Этот человек смог сохранить жизни, спасти, помочь скрыться 100 пророкам, так как она знала. 우리가 미스바 운동 여러분 잘 아시잖아요. Вы же очень хорошо знаете движение массивы. 사무엘이 미스바로 이스라엘 백성을 모아놓고 회개 운동을 시작한 거예요. Когда Самуил собрал на массиве народ и сделал так, чтобы они все каялись. 언약을 들었기 때문에 이것이 얼마나 소중한지 알았기 때문에 이스라엘 백성은 왜 우리가 블레셋에서 계속 고통을 당하는지 이유를 알고 하나님 앞에 회개시킨 거죠. И Самуил сделал так, чтобы народ начал каяться перед Богом, Бог дал завет, а они не поняли. 왜 엘리야가 생을 걸고 갈멜산에서 바알 선지자, 아세라 선지자 싸워서
그 결투를 했는지 우리는 알아야 되죠. И мы должны знать, почему же Илья на горе Кармила сделал так. 그게 그 열왕기상 18장 1절로 15절에 기록되어 있습니다. И это местописание говорится от 3 книга Царств, 18 глава, с 1 по 15 стих. 그 다음에 열왕기상 19장 1절로 22절 그 호렙산에서의 엘리야가 받은 미션입니다. После этого еще также 3 книга Царств, 19 глава, с 1 по 21 стих миссия, который получил Илья. 아랍의 왕으로 하세를 세우고 이스라엘의 왕으로 에우를 세우고 그 다음에 아벨무울라의 사밧의 아들 엘리사를 선자로 세우고 7천 제자를 세우라 이런 언약을 거기서 정확히 잡았던 거죠. И на том месте этот человек смог ухватиться за завет. 그리고 도단성 운동에서 엘리사가 아람 군대를 막는 역사까지 이어졌던 거죠. И после этого даже на движении до Фалима Елисей дошел до того, когда он смог остановить войска. 이게 가능했던 것은요. 이 포럼을 통해서 언약이 전달됐기 때문에 그렇습니다. И это все могло получиться только после форума. 그래서 미스바 운동, 갈멜산 운동, 호렙산 운동, 도단성 운동 같은 한 시대를 바꾸는 전도 운동이 가능했던 것이죠. И поэтому было возможно в эту эпоху такое движение, как Массифа, Кармил, 그래서 Хариф и Дафаима. 우리가 현장에 가서 한 사람 막 전도 막 설득해서 데리고 가는 것도 소중하지만 더 중요한 건 전도 운동을 할 수 있는 그 언약이 어떻게 정확히 전달되느냐가 더 중요합니다. Конечно, важно, если после проповедуем кого-то мы с собой пригласим в церковь, но очень важно, смогли ли мы передать завет. 우리가 전 예수 믿는 게 너무 좋아요 이렇게 한 사람을 100명, 1000명, 10,000명 모으는 것도 소중하지만 그 예수 그리스도를 믿는다는 게 얼마나 중요하고 얼마나 소중한 일인가를 깨닫는 그 한 사람을 세우는 것이 사실 어쩌면 더 중요합니다. Конечно, очень хорошо, когда мы поставим таких людей, тысячи или больше тысячи людей, которые говорят, что мне хорошо верить в Иисуса, но важнее этого поставить тех людей, которые знают ценность. 그 사무엘이 그 다윗에게 기름을 부은 그 장면이 나오죠. И выходит тот момент, когда Самуил помазал елеем Давида. 거기서 이러죠. 이날 이후로 다윗에게 여호와의 신이 크게 감동했다 이런 장면이 나오죠. Говорится, что после этого дня Дух Господень пребывал с Давидом. 잘 전 그 장면을 상상해봤어요. И я смог представить себе этот момент. 사무엘이 다윗에게 기름을 붓기 이전까지 다윗의 일은 목동이었어요. И до того, как Самуил помазал Давида, он был пастухом. 목동으로서 내가 볼 때 성실한 목동이었던 것 같아요. Мне кажется, он был очень справедливым пастухом. 근데 사무엘이 그 다윗을 불러서 기름을 부으면서요. 그 다윗의 마음속에 사실은 불을 집어넣었어요. И когда Самуил помазал Давида, на самом деле в его душе был огонь. 언약의 불을 넣었어요. Он положил огонь завета. 이스라엘을 네가 살려야 할 사람이다. Ты человек, который должен спасти Израиль. 하나님이 너를 통해서 하나님의 소원을 이루기를 원한다. И Бог через тебя хочет исполнить свое желание. 그냥 하나님이 좋아요 하는 수준이 아니잖아요. И это не такой уровень, мне нравится. 내 인생을 걸고 내가 이 일을 해야 되겠다는 게 그게 가슴에 사명의 불 딱 돌아버린 거예요. И у него получился огонь завета, он понял о своей миссии. 그날 이후로 И после этого дня. 그러니까 그 당시에 하나님을 믿는 사람 수백 명, 수천 명보다 그 언약의 불이 들어간 그 다윗 하나가 더 중요한 거예요. И было сотни людей, которые тогда верили в Бога, но был один Давид, в котором вселился огонь завета в душу. 이게 최고의 전도라는 거죠. И это и есть наилучшее проповедование. 이게 보좌와 그 하나님께서 보좌의 초월을 누리는 전도다 이렇게 말씀드렸습니다. Кажется, что это наслаждение, проповедование превосходства престола. 자, 초대교회로 돌아가 봅시다. Давайте вернемся ранее. 예수님께서요 갈보리 산의 사건 전에 최후의 만찬을 이렇게 하잖아요. И до события Голгофы Иисус сделал верный ужин. 거기서요 떡을 떼고 포도주를 주면서 굉장히 중요한 포럼을 합니다. И тогда разделяли информацию и вино, они делились очень важным форумом. 이 떡은 내 살이다. Говорили, что это и есть мое тело, 이 포도주는 내 피다. и это вино является моей кровью. 이것을 먹는 자는 영원히 산다. И человек, который будет есть, будет жить вечно. 굉장한 포럼을 한 거예요. И он делился очень важным форумом. 그걸 제자들이
알아들은 거죠, 이- 그날 사실은. Ученики, по правде, в этот день поняли об этом. 이 포럼으로 그들이 인생의 중요한 결단을 하는 시간이 된 И 겁니다. этим форумом они смогли поставить очень важное заключение в их жизни. 그리고 다시 감람산으로 그들을 불러 모읍니다. И после этого Иисус собрал их обратно на горе Елеон. 그리고 40일 동안 하나님 나라 일에 대한 포럼을 또 해요. И в течение 40 дней он делился форумом касательно о Божьем Царстве, 앞으로 너희들이 앞으로 어떻게 살아야 되느냐. что как вы впредь должны жить. 40일간 주님이 집중하여 말씀 포럼을 시켜준 거죠. И в течение 40 дней очень сконцентрированно Господь вел форум. 이걸 들은 마가다락방에 모였던 사도들은, 그 제자들은 또 그들이 120명 정도가 또 모여서 같이 기도에 올인하면서 포럼을 합니다. И верующие, около 120 человек, собрались на горнице Марка и также проводили форум, молясь. 이들에게 예수님께서요, 마태복음 28장 16절로 20절 모든 민족에게 가라. И таким людям от Матфея 28 глава 16 по 20 стих Иисус сказал: идите всем народам. 마가복음 16장 15절로 20절 만민에게 가라. И также от Марка 16, 15, 20 Господь говорит: идите. 사도행전 1장 1절로 8절 그 땅끝까지 가라. И также от Деяния 1:1-8 Господь говорит: идите до края земли. 이 포럼이 되었으니까 이 언약이 딱 전달되니까 이게 가능한 거예요. Так как завет был передан, все это было возможно. 그 빌립이 사마리아로 광야로 나가고요. И также Филипп пошел в Самарию и также в пустыню. 스데반이 생을 걸고 복음 전하다 순교하고. И также Стефан, проповедуя, умер. 바울 같은 사람이 막 로마까지 가고. Такой человек, как Павел, пошел даже в Рим. 이게 포럼 된다는 게 이게 중요한 И 거죠. очень важно то, что получается форум. 언약이 전달되고 그 가슴에 나는 언약의 불이 심어져야 된다. И через форум необходимо, чтобы у человека появилась огонь завета в душе. 이 포럼이 전달이 안 되면 어떤 일이 일어나냐는 거예요. А что если такой форум не получится? 전쟁이 오고 노예로 끌려가는 일들이 온다는 거예요. Придут такие дела, как будут войны и также рабство. 그러니까 하나님이 뭐 어쩔 수 없이 이들이 세계복음하기위해서 막 때로는 전쟁으로 때로는 노예로 해서 흩으신다는 거죠. Потому что Господь, так как у него не будет выбора, он будет делать такие дела. 그러나 진정한 전도는요, 산 예배와 산 기도를 통해서 이게 포럼이 될 때 최고의 전도 운동이 시작된 줄 믿습니다. Но я верю, что настоящее проповедание, когда получается богослужение в обычные дни. 그래서 오늘 우리가 이렇게 이 전도학교 참여하면서 이 말씀을 함께 나누면서요, 야, 진짜 내가 이 어마어마하게 소중한 이 복음을 위해서 하나님 나를 부르셨고 내가 이 복음을 전할 사람으로 선택했구나라는 것이 뜨겁게 이해된다면 지금 우리는 최고의 전도 운동의 흐름 속에 있는 줄로 믿습니다. Я верю, что если вы сегодня слушаете это богослужение, понимаете ценность проповедования, то вы получите от Бога использование. 오늘은 여기까지 말씀을 맺겠습니다. И мы завершим на этом. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통해서 정말 시대 살릴 전도자의 응답을 날마다 누리게 하옵소서. И дай нам через сегодняшнее служение каждый раз, каждый день наслаждаться ответом благовестника. 예수 그리스도 이름으로 Имя 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь. 포럼하시죠. И проведем форум. 자, 우리 인나 집사님부터 포럼하겠습니다. Начнем с диаконисы Инны. Спасибо большое за слово, которое всегда является для нас форумом на самом деле. 오늘 말씀 감사합니다. 항상 우리에게 포럼이 되어지는 말씀. Действительно, для того, чтобы идти на места действия, надо быть в первую очередь готовым человеком. Извините, пожалуйста, можно немножко погромче? Да, Просто вас не слышно. Да? Действительно, надо быть готовым человеком, чтобы идти на места действия. 정말로 현장에 나가려면 먼저 준비된 사람이 되어야 돼요. Спасибо большое, потому что каждый раз приходит понимание ценности самого форума и ценности осознания самих себя как работников Божьих. 감사드리고요. 항상 들을 때마다 항상 이 포럼에 대한 그런 가치가 더 깊이 알게 되고, 그리고 하나님이 그런 일꾼으로서 또한 그 가치가 이해가 되고 있어요. И важность молитвы
важность углубления в слово для того, чтобы понять волю Божью. 그리고 기도의 중요성과 그리고 하나님의 뜻을 아는 것. Поэтому почему? Потому что вот это вот все, оно и дает на самом деле уверенность и наслаждение. 왜냐하면 이 부분이 바로 누림이란 부분에 확신을 주기 때문에. И когда ты в молитве, чтобы Господь тебя использовал, в этом тоже полное доверие и наслаждение. 기도 속에 있을 때 하나님께서 쓰실 때에 이것이 바로 믿음이에요. И через это ты получаешь и мудрость, и руководство. 이 부분을 통해서 지혜와 어떤 인도를 받을 수 있어요. Спасибо. 감사합니다. Спасибо большое.